Привет, с вами интернет-магазин Асамото. Сейчас у нас на обзоре храповик полумесяца. Храповик Kickstarter для Honda Dio AF18, Honda Tacta F16, Honda Leato F20. Храповики на этих моделях взаимозаменяемые, одинаковые, имеют одинаковую конфигурацию. В комплекте идет сам храповик и пружина храповика. Количество зубьев на храповике 7 штук. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7. Диаметр храповика, диаметр вала храповика 9,92, 10 мм. Диаметр максимальный храповика 27 мм. Диаметр храповика под стопорную пружину 25 мм. Диаметр, высота основы 14 мм. Высота вместе с зубьями 25 мм. Внутренний диаметр 21,5 мм. Ссылка на данный храповик находится под видео. Если было полезно, поставьте лайк. Также будем благодарны за подписку на канал. До встречи!